Война никогда не делает ничего хорошего. Эти памятники стоят по всей России, по всей Украине, по всему бывшему СССР. 70 лет прошло, и они не спасли нас от новой войны. Что нам делать? Как оценить это все, как восприять это все. Это очень трудно. Нация сейчас переживает практически возрождение наше. И каждый человек, который думает о том, о своих детях, о своем будущем, он думает о том, чтобы это не допустить. Мы, я голова Донецкого областного товариства имени Олекса Тихого. Ну, пользуясь таким случаем, я просто... Ну, говорить о войне можно много, но я считаю, что э, надо скорбить просто. Молча скорбить. Каждый в себе, у каждого есть погибшие, у каждого есть воспоминания свои об этом. Это... война, это страшно. Ее развязывают отдельные личности, огибнут э, тысячи, десятки тысяч, миллионы невинных людей, оболваненных. Вот. Значит, я, мы выступаем с инициативой. Согласно последнего закона, принятого Верховной Радой о переименованиях, значит, полностью от Константиновки до Славянска все улицы по трассе переименовать из тех, что они есть, а это Ленинградская, Московская, Ленина, Октябрьская и так далее, в улицу проспекта Лекса Тыхова. Давайте считать это сходом граждан нашим небольшим и примем такую резолюцию. Кто за это предложение? Прошу голосовать. Да. Спасибо. Я думаю, что единогласно. Спасибо всем. Ну, в связи с тем, что действительно война это скоро...